В начале 90-х годов написал книгу, э, которую назвал э, Великая Шахматная доска, где он э, сказал следующее. Можно представить себе э, э, демократическую Украину без России, но нельзя представить себе э, авторитарную и тоталитарную, в данном случае будут как в том числе Россию без Украины. И э, когда я читал эти -э, строки, а он там писал по существу о том, что республиканское форма управления постепенно побеждает. Нас это было в Берлине, в, Берлине, в Германии, мы в видим, в Польше то же самое. Я подумал о том, что когда это произойдет, я читал это в начале 90-х годов, то напряженность, включая и военную, она будет очень большой. Вот, собственно говоря, мы это и видим. Так что это понимание. Извините за если я кое-что понимаю законы, причины следственных связей в обществе, и это понимание позволяет мне смотреть с оптимизмом в будущее. Один пример. Если местное самоуправление действительно учредится в этой стране, тогда это принципиально меняет психологию управляющих людей. Если они назначены, они будут делать то, все, кто их назначил, это понятно. Но как только их зависимость становится от выбора избирателей, психология моментально меняется. Если человек что-то покупает, он хочет что-то дешево купить, но если он тут же продает, психология его переворачивается на 180 градусов. Остается еще одно маленькое изменение. Нам нужно убрать э, э, бинарность власти. Президент не должен выполнять эту функцию, Вот. И последнее два слова относительно Ярослава Степановича. Я в феврале этого года, мне понадобилась консультация его научная. <связь> я ему позвонил, э и чтобы он лучше понял, кто это ему внезапно звонит, я ему сказал, это тот критик, который вот критиковал Академию наук, когда я статью написал очень критическую. Я вот. ему сказал, а кто-то, кто тогда кто -то, приходите на, на связи. Но если вы будете плохо себя вести, я вас выгоню. Тот факт, что это до сих пор не произошло, свидетельствует о толерантности этого человека. Так что толерантность, она присущая, присущая